Хорошего дня. Ага. Я подруга Ады. И? То есть? И что? И то, говорю, сестра. Она забыла на столе планшет, я пришла его забрать. Где ее стол? Хорошо, выйди в коридор, первый стол, который увидишь. Спасибо. Что это за дамочка вообще? И что, и что, и что, и что? Ха, вот этот наш. Еще и машину желтую свою поставила. Тут, наверное, все такие странные. Итак, планшеты, зарядка. У нас есть разные модели, но я могу вам подобрать. Ай, нет, это я не вам говорила, прошу прощения. Это я сама с собой разговаривала. Я заметил, пока вы шли, разговаривали с собой. Это девушка, которая внутри сидит, мне постоянно и что говорит. Ладно, ничего. Я Селин. Сиси Аде. Сиси? То есть сестра. Да ладно, короче говоря, я ее лучшая подруга. А я Али, кузен Буры. Очень приятно. Да. Ада забыла планшет. Вот он тут, возьму его и пойду. Хорошо. Ну, ладно, я пойду тогда. Это, Ада не придет? Ай, нет, она у господина Боры, я к ним поеду. Вы знаете их дом? Да, скинула адрес. Мне на самом деле нужно поехать с Борой. Если пожелаете, можем поехать вместе. Через 300 метров поверните направо. Если хотите, могу говорить это всю дорогу, если вы это хотите слушать. Ну ладно, хорошо, главное, чтобы я не побеспокоила вас. Какое беспокойствие? Разве такое может быть? Как я и говорил, мне еще и с Борой нужно увидеться. У меня есть пару дел. Конечно, конечно. У нас то же самое получится. Если пожелаете, можете подождать меня внизу. Хорошо, я тогда внизу. Хорошо. Вы тогда ждите меня внизу. Я спущусь тогда. Я попросил понести сумку, но вы не захотели. Проходите. Посмотрите на этот вид. И правда, словно в лесу живут. Да, это наш стиль жизни. Нам нравится лес. Господин Али? А да? Я подумал сопроводить госпожу Селин, она сюда шла. Приехал проведать Бору. Я волновался, где он? Пойду посмотрю. Ты улыбаешься. Не улыбайся. Улыбаешься. Не улыбайся. Подвинься. Проходи. Подожди меня. Не улыбайся. Кузен, что случилось? Неужели сглазили? Не спрашивай, кузен. Упал. Я тоже упал. К добру ли, сынок, что делаешь? Я очень сильно упал. Наверное, ничего серьезного, раз так поднимаешь. В офисе... Что ты говоришь, что такое? Сейчас расскажу. Я был в офисе, одна девушка зашла к нам. Ты почему так широко улыбаешься, словно обезьяна банан увидела? Я что, еще улыбаюсь? Интересно, ты улыбаешься? Это правда? Я даже не в курсе. Селин? Ай, ладно, подожди. Как господин Бура? Как обычно. Все как обычно. Спасибо, спасибо. Зарядка. Sırıtma. Sırıtmıyorum ben. Sırıtma kız. Sırıtmıyorum.